Для наполнения камина вам понадобится шланг, вот такой пульт и инструкция, которые идут в комплекте с каждым камином. Непосредственно перед набором воды вам понадобится чистое ведро с фильтрованной водой. Один конец опускаете в ведро, второй конец вам нужно одеть на верхний штуцер. Он подписан как впуск воды. Одеваете. Потом вам нужно включить камин. Это можно сделать либо с дисплея, либо с кнопочки на пульте. Включаем камин. Далее нажимаем на иконку набора воды. Все, процесс набора воды идет. Нужно дождаться окончания и соответствующего сигнала. Набор воды можно также включить с пульта управления, вот этой кнопочкой. Камин запустился, но нужно дождаться сигнала о том, что камин полностью наполнился. И только после этого прекращать наполнение. Вот прозвучал сигнал о том, что камин полностью наполнился. Теперь можно пользоваться камином. Для откачки воды вам необходимо будет конец шланга переключить на другой штуцер. Он также подписан как водовыпускное отверстие. Одеваете шланг на штуцер и зажимаете знак откачки воды до сигнала. Все. Откачка воды началась. Откачка воды не завершается сама по себе. Вам нужно будет остановиться, когда струя воды станет прерывистой. Там будет больше воздуха, чем воды.